Всем привет, с вами Паша, и сегодня мы будем делать обзор на Save the Dog. Итак, мы нарисовали, и что тут? Что с ним? Итак, следующий уровень. Давайте попробуем обвести улей. Чё он боится? Пользуйтесь. Если вы хотите продолжение рубрики, тогда с вас 10 лайков. И тем временем давайте нарисуем крышу. И да, неровная. Итак, оценка.